Всем подписчикам привет! Я буду распаковывать сейчас калькулятор. Сейчас буду, сейчас. Ассистент, можешь помочь мне? Не могу. Камеру, пожалуйста, пожалуйста. Сам снимаешь, сам распаковываешь. Бля, ну я не могу. А вот учись. На YouTube все лезть хотят, а одной рукой распаковать калькулятор не можешь. Как распаковать калькулятор? Давайте. Ну я как эксперт в этом деле могу ответственно вам заявить, что ничего в этом сложного нет. Берете калькулятор и упаковку. Вот, и распаковываете. Нет, это сложнее, чем я думал. Хотя нет, вот распаковка пошла. Открываем краешек. Тут как с презервативом нужно поддеть, и оно пойдет. Ну, грубая физическая сила вам тут и помощник, хотя похоже на то, что помощник. Так. Ого, инструкция, как пользоваться калькулятором. 2. Прикольно. А вот и он и самый калькулятор. Ого, у него подъемный экранчик для комфорта. Вот, короче, вот калькулятор, вот сейчас. Самый кайфовый момент. Ну вот он работает, можно посчитать. Вот. Все работает. Все, всем спасибо, подписывайтесь на мой канал.